Привет, друзья! Жду помощи или совета. Может, кто-нибудь сталкивался. При заглушенной машине звук руля при повороте не слышен вообще. Вот, как можете слышать, ничего не слышно. Также это происходит, если я подниму колеса на домкратах. Также нет никакого звука. На ледяном покрытии нет никакого звука. Но при заведенном автомобиле, сейчас я покажу, именно вот в начальном положении и что интересно, когда машина прогревается, этот стук или пропадает, или его почти что не слышно. Выворачиваю дальше, в этих положениях нету никакого звука. Справа так же само, нету никакого звука. А вот в середине стоит автомобиль и может кто-то сталкивался. Значит, неделю назад был на развал схождений, заодно посмотрели мои сайлентблоки, наконечники, рулевые, шаровые, все посмотрели, сказали, все в порядке. Может, кто поможет, сталкивался, подскажите. Спасибо.